Нужно долго тренироваться. Ты умеешь свистеть, потому что ты уже старая мама. Джордж, я хочу научиться свистеть. Может, хочешь облизать ложку? Не- Привет, мама-свинья. Доброе утро, мама-овца. Сижу дома и учусь свистеть, но у меня пока не получается. Мне очень жаль. А как это уметь свистеть? Ты просто складываешь губы трубочкой и дуешь. А как это уметь свистеть? Ты просто складываешь